Рыбалка. Плывем, рыбу колем. Серег, покажи рыбу. Вот Серега плывет, рыбу колет. Сейчас покажу одна. Ох. Один и О, плывет. блядь, Вот, вот щука. Вот Серега. Вот Женя. Вот Егор ловит тоже. Закусывает, правда, пока. Ну тоже у нас есть в пакете. Вот у А нас это местный Подожди, вжикис, вон блядь. там тоже щука есть. А вот это вообще рыбак замечательный. Местный вжикис называется. Он вообще ловит изумительно. всем так ловили. Ловит на храп, называется. Крапит, Манит сама. да, и у него клюет, все заебись. Так что вот с такой рыбалкой мы и боремся. Кто-то Такими рыбаками. отдыхает, а кто-то уже наловился рыбе. Ты шувей забросаешь. О, Егорка, смотри, нашел. Вот еще один рыбак сосиски нашел. Вот это рыбалка, блядь. О, даже храп пошел. На, другому передай. Укусишь? Откусил. Дай другому. Какие колбаски помолоть пастой. Собираемся, попробуем дальше. Становимся за печенькой.